Недавно ко мне на прием пришел мужчина, который страдал от затяжного кашля на протяжении полугода. За это время он посетил 5 врачей, которые никак не могли поставить ему диагноз. То есть врачи не могли найти причину этого кашля. Последний диагноз был такой: астма без приступов. Астма без приступов – это все равно, что сказать астма без астмы. Ну, в общем, суть в том, что причину кашля найти не могли, и, соответственно, никакое лечение не помогало. Первый мой вопрос, который я в этой ситуации задал мужчине: какие таблетки от давления вы пьете? Выяснилось, что мужчина принимал таблетки от повышенного давления, в аннотации которых было черным по белому написано: частый побочный эффект – это кашель. Еще раз хочу подчеркнуть, если вы кашляете на протяжении долгого времени и видимых причин не наблюдается, но при этом вы пьете какие-то таблетки от давления, и если в инструкции написано кашель, возможно, этот препарат нужно будет заменить на какой-то другой. Дорогие друзья, полную версию видео смотрите по ссылке в закрепленном комментарии.